Правит баллом Анна Гришина Это мистер и миссис эстетиста У Ани день рождения Она презентует диск группы Килограмм Мы увидим ее новый клип А также коллекцию бабочек Которая посвящена Новому году люди не любят свой день рождения, не любят быть в центре внимания. Это тоже повергает в состояние стресса. А женщины еще и волнуются, как все пройдет, понравится ли гостям прием, угощение. Словом, поводов не любить свой день рождения кажется гораздо больше, чем ждать его, в дыхание, как в детстве. Впрочем, все эти страхи неведомы дизайнеру Анне Гришиной, ведь она привыкла быть в центре внимания да еще и с короной на голове. Сегодня очень много, вы вся моя семья, все родственники, очень много друзей, близких, очень много медийных лиц, много партнеров, много людей сюда летели из-за границы, из других городов. Мне это очень приятно, потому что события действительно получилось масштабное, неординарное. Сегодня главнее твой день рождения, презентация альбома, твои бабочки безусловно, презентация альбома. Потому что это была моя мечта с детства. Я была безумной фанаткой Эминема, Фреда Дарста. Пришел тот день, который я ждала всю жизнь. На самом деле, сколько я себя помню, наверное, с пяти лет. Молодой дизайнер, и из-за этого, наверное, мы с вами еще пока не знакомы. Сегодня я представляю коллекцию White Angel. Коллекция состоит из белых платьев, очень красивых, женственных, нежных. Также сегодня я представляю коллекцию совместно с эстетистой, сегодняшней нашей именинницей, а с бабочками. Это новогодняя зимняя теплая коллекция, которая, думаю, всем очень понравится и порадует вас и нас. Бабочки для женщин и мужчин сегодня на пике популярности. Самое функциональное и оригинальное украшение, как признались нам многие гости вечеринки в Бартоломео. Я считаю, что это сильно, что это молодежно, это не так, как у всех. Я считаю, это последняя фишка нынешнего сезона. Под какую одежду ты носишь бабочки? Какие у тебя еще есть? Есть несколько вариантов. Ну, допустим, это, это шикарная, нарядная, клуб, дискотека, день рождения, на каждый и праздник. Есть более casual варианты, но сегодня у нас праздник, сегодня у меня праздничная бабочка. Фурнитура, украшающая бабочки, заклепки, цепочки, пряжки, кольца, камни Сваровски и даже разноцветные перья. Простая и незамысловатая на первый взгляд отделка становится все более декоративной и изысканной. Благодаря эффектным элементам декора, таким как бабочки, даже самый простой наряд будет выглядеть эпатажно и модно. Я считаю, что эта бабочка ей очень сильно по стилю подходит. Ты со мной согласна? Да, спасибо большое. Я очень люблю такой хищный кошачий стиль. И бабочки эстетиста. Это превосходная вещь прекрасного качества. Это уже пятая бабочка в моей коллекции. Я очень люблю мистера и миссис эстетиста. Это просто что-то, то, чего не хватало в Украине раньше. которая посвящает эстетиста своим друзьям, на самом деле мне проводить очень легко. Все люди сегодня были очень позитивны, заряжены и хорошим позитивным настроением. У всех были бабочки в животе. И все же отмечать свой день рождения надо, хотя бы потому, что это своеобразная точка отсчета. Момент подведения итогов. И очень полезно раз в год сверить свои мечты, планы и пожелания с тем, что есть в действительности. Может быть, именно поэтому Аня Гришина решила в свой день рождения презентовать новый музыкальный проект, подарить всем гостям диски и первый клип. Знаете, это наша банда, банда музыкантов. Мы готовим взрыв от центров до окраин. Детей оставьте дома, это только промо. Мы не были знакомы, но знаете, всему свое время. Это Илюша, Илюша Катан. Наш совместный альбом, на самом деле, наверное, больше его, чем мой. Я так иногда пою, иногда подсчитываю. Музыкальный проект, который мы готовим с Аней, он как раз больше рассчитан, наверное, для дискотек, ну и для души тоже. Мой, мое большее направление это все-таки лирика, такое глубокое направление. А тут мы пытались, и скажу, неплохо попытались сделать что-то более массовое, более молодежное, вот, более интересное, скажем так. Да? недель, и первая песня, у нас одна постель, но мы не вместе. Математика люта, исчерпала мечты, я тебя люблю, а ты Постель. Смятая постель. еле, -еле. Новую тату. на мятежном теле. Пропадать и появляться. В своем стиле надоело, но нет предела. В этом беспределе. Я знаю, что сегодня это последний день, когда Бартоломео работает в таком формате, что нас ожидает в нашем любимом заведении. Мы будем меняться. Меняться будем полностью. Нас ждет новый формат совершенно новый. Мы будем работать в формате Чураска. Это мясной ресторан. Да, необычные подачи, доступные цены, обалденно вкусные мясные блюда. Я приглашаю вас в декабре на полностью измененный Бартоломео. Ресторан мы уже переформатировали, поэтому всех приглашаю посмотреть, насколько он изменился. У нас он теперь имеет полностью обновленное меню, обновленный интерьер. И Аня Гришина талантлива не только в дизайне бабочек, а я ухожу с вечеринки вот с таким подарком.